Охуеть. Ой. Вот так делать, просто держи. Держишь? Да, держу. Что там нашел? Вот такая. Это 5 рублей. Это примерно всего, который мы нашли, это 8 рублей. Ну вот такая монетка. 5 рублей. Ну тут светился. Нет, прекрати. Нашел что-то? Пока будем искать, давай ищи. Дай, Сашка. Ага. Да, еще одета, это красиво.
идешь. Надо контролировать. Вот он. Медуза. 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 Это от одного краба. Вот, нашел 6 рублей сегодня металлоискателем. А так бум-бум-бум. А фак бум-бум. Подожди. Подожди. Ну не надо, и 2 клешни краба. Сейчас посмотрим. Ну это уже начало подъедать море. А фак Вот это бум-бум-бум. вот. А Ну как? не лить, ну. Ладно, сюда, пусть сюда положу. Все. Я ушел. Так, вот это сегодняшний улов. Здесь в море ее. Эти все монеты нашел. Этим металлоискателем. Нашел сегодня под водой 20 рублей российскими. Но утопил камеру. Камера моя Ура! не работает. Все, Ура! умерла.